Salut mes chers amis, je vous salue du bon plein cœur. Vous êtes tous à la chaîne de YouTube Реальный французский, le français réel que je vous présente. Moi je m'appelle Eugène Kipnis. Alors la chaîne est consacrée à tous ceux qui ne sont pas indifférents à la culture de la prononciation française. C'est pas tout à quoi la chaîne est consacrée, mais c'est uniquement à la base d'une bonne et forte prononciation française que la chaîne est constituée. Et pour les gens qui veulent apprendre la langue française, pas de n'importe quelle manière, mais qui veulent construire, ériger un édifice, un immeuble brillant qui est celle de la langue française, une édification digne et valable d'être nommée la possession de la langue française, sont les premiers bienvenus à cette chaîne. Привет, дорогие друзья! Для всех, кто неравнодушен к корректному французскому произношению, мы с вами продолжаем системный курс по освоению французского произношения. И вкратце я говорю о том, как важно ставить французское произношение при говорении на французском языке. Ну, сегодня мы поговорим с вами о том, как правильно произносить французский звук «ui». Французский сонант «ui». В прошлый раз мы с вами говорили о звуке «в», и это такой взрывной, жужжащий звук. Теперь мы тоже будем работать с вами губами, и мы сегодня будем с вами делать губной звук. У нас будет такое небольшое совместное упражненческое занятие, которое посвящено звучанию звука «ui». Что такое «ui»? Еще один французский сонант. Тоже губное движение, звук, который представляет собой половину от звука «ю». Если вы хорошо озвучили звук «ю», умеете его правильно произносить, его хорошо осваивали, я вам направляю всех к роликам, которые были раньше сделаны на этом канале, которые посвящены звуку «ю». Соответственно, на разных плейлистах мы часто возвращаемся к одним и тем же звукам, в том числе и к звуку «ю». Соответственно, если вы овладели звуком «ю» и можете его произнести, то половина от «ю» у вас уже в кармане. Но для этого нам нужно вспомнить звук «ю», естественно. Итак, положили кончик языка за нижние зубы, сделали во рту все так, как мы делаем, когда произносим звук «и». Если сложно сразу сартикулировать все во рту, орган рта артикуляции можно настроить через улыбку и проговаривание звука «и». Давайте вместе скажем «и». И замерли. И во рту все должно остаться так же, как вы произносите звук «и». На звуке «и», вот все так, как вы «и» произносите, все должно оставаться в таком режиме. Причем «и» в такой хорошей улыбке, очень острый такой, очень резкий звук, и язык в то же время находится за нижними зубами. И зафиксировали. Ничего не меняя, просто чуть-чуть удлиняем губы. Когда удлиняете губы, следим за тем, чтобы язык ни в коем случае не отполз назад. Потому что если он отползет назад, начнется звук «у». Основное явление в освоении французского произношения – это подконтрольность кончика языка, этого шаловливого органа, который может испортить любое звучание. Когда русский человек стереотипно вытягивает губы, обязательно у него язык в условиях русского произношения, русского языка, естественно, оттягивается назад, и мы формируем звук «у». Вот откуда неприлично русское звучание во французском «ю», вот это звучание, когда надо сказать «я люблю русскую литературу и русскую культуру», мы слышим «j'aime la culture russe et la littérature russe». Вот эта история. А это связано с тем, что мы «у»-образные движения делаем. Язык откатываем назад. Удерживаем язык кончиком языка на нижних резцах под верхней границей. Не межзубный звук, но где-то вот, соответственно, до верхней границы нижних резцов мы делаем, соответственно, губы вперед чуть-чуть. И напряжение так, чтобы холодок небольшой был в губах. Еще раз, главное, чтобы во рту все было зафиксировано на звуке «и». Вот упражнение на формирование звука «ю», которое я вам должен напомнить в начале сегодняшнего занятия. Еще раз. «И». Проговаривайте вместе со мной. Надо сделать так, чтобы во рту ничего не менялось. Если вы слышите «и», это значит, что либо откатился язык, либо вы забыли, что мы делаем звук «ü», острый как «и», разница между «ü» и «и» минимальна. Послушайте, они почти одинаковые. «ü». Соответственно, добили звука «ü», теперь мы будем делать сегодня его половину. Половина от звука «ü» – это резкий переход в какую-нибудь гласную. Буквально сваливается этот звук «ü» в какую-то гласную следующую, будь то «и», будь то «а», будь то «э».
Соответственно, попробуем сейчас с вами прочитать первые несколько слов. Давайте сначала разогреемся, и я вам предложу традиционное упражнение. Давайте сначала проговорим с вами сочетание согласных по линейке согласных, соответственно, со звуком «ü» и со звуком «и». Так, чтобы этот «ü» резко переходил в «и», чтобы у нас получалось «п», «ü», «и», «б», «ü», «и». Puis, «буи», puis, «буи», puis, «буи». Вы слышите, да? Это не «пюи», «бюи», да, но и не «пви-бви». Давайте вспомним. Для тех, кто уже знает французский или чуть работает с французским, скажите, как вы произносите 8 по-французски? Как вы произносите 8? 8 по-французски многие говорят из вас как? Как? Huit? Нет, друзья, не huit, а huit. Звук «ü» должен быть кратким. Huit, huit, huit. Если тяжело это сделать с восьмеркой, давайте с нее тренировку начнем. С восьмеркой это сделать тяжело, но давайте тогда сначала «ü» произносим длинно, а потом «и» сделаем. Вот так. Вот таким вот образом. И добавим «т». Huit, huit. Да, это будет немножечко растянуто. Да, это будет два звука по очереди. А потом, когда мы много раз, хотя бы раз 100 проговорим этот «и», постараемся сделать резкий переход. «Ивита», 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 «иви», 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 «иви». Соответственно, давайте сделаем сочетание с согласными. П, Б. «Puis», «буи», «puis», «буи», «puis», «буи». ФВ. Фуи, вуи, фуи, вуи, фуи, вуи. Для многих проблема сказать «уи», получается какой-то «уи» вместо «в». Для тех, кто не очень четко проговаривает согласную «в». Михаил Сергеевич, вы в Париже были? Конечно, я был у Парижа. О, значит, это все в целом. Давайте зафиксируем эту согласную «в» на губах. Для этого верхними зубами аккуратно прикусим. Ну, давайте расположимся верхними зубами на нижней губе и оттолкнемся от нее, когда мы произносим звук «в». Очень полезно, на самом деле. Я часто сталкиваюсь по какой-то непонятной для меня причине, что люди говорят «ва» вместо «вуа», «ви» вместо «вюи». «В» надо сначала произнести очень четко, а потом уже, соответственно, добавлять какие-нибудь гласные. «Вюи», не знаю, там Москва разделилась на два лагеря. Первый говорит, правильно говорит «витон», а вторая говорит, да, правильно говорит «вюитон». Неправильно, вы вообще неправильно все делаете, правильно говорить «вюитон». На самом деле здесь сложность в том, что французское слово предполагает звучание одновременно двух, как бы, ну, почти взаимоисключающих звуков. Это звука «в», такого, который совсем не похож на сонант, на звук «в», на звук «уи», но и в то же время не чистый «и», то есть это не «ви» и не, да, это и не «вюи», так как звук «ю» половинчатый. Мы сегодня понимаем, что перед нами сонант «уи». Получается «вюи», «вюи», «вюи». Да, но пока это делаю, я хитрю. Я аккуратно прикусываю верхними зубами нижнюю губу, ввиду чего у меня возникает твердый «в», такой очень четкий, очень отрывистый и очень основательный. Вы не слышите никакого «в», вот этого история Горбачевская, когда «в», звучание буквально. Нет-нет, очень четкий звук «в», после которого наступает «и» через «ю», краткую половинчатую «ю». Можно сказать, что сегодня мы с вами рассматриваем, говоря языком русской кириллицы, «ю» краткую. Да, у нас в алфавите есть в русском языке «и» краткая, это «ю» краткая, вот такая вот. «Вуи». Alors, Louis Vuitton, pour ceux qui aiment. Louis Vuitton. Вот эта история, связанная с «вуи». Давайте проговорим еще раз согласные. Ф, В плюс Ю плюс И. Фуи, вуи, фуи, вуи, фуи, вуи, фуи, вуи. ТД. Туи, дуи, туи, дуи, туи, дуи. Будьте внимательны, не должно быть туи-дуи. Туи-дуи – это У. Никакого У в этом звуке нет. Это Ю. Если у вас не получается, откатитесь назад, сделайте звук Ю. Я много делал уроков, посвященных звуку Ю. Сначала его проговорите, у вас должно быть как минимум сейчас. Тю, если не получается, для тех, кто умеет звук Ю, скажем так. Ю, тю. Но тю это как ти. Почти ти. Ти, ти. Только немножко губы вперед. Получается тю. Уловили? Тюи, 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 тюи. Можно помедленнее. Тюи, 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 дюи, тюи, дюи, тюи, дюи. СЗ. Сюи, зюи, СЗ.
suis, zui, suis, zui, suis, zui. ШЖ. Suis, жуи, suis, жуи, suis, жуи. КГ. Кюи, гуи, кюи, гуи, кюи, гуи, кюи, гуи. Сонанты. М, Н, мюи, нюи, мюи, нюи. Вы когда звуки вместе со мной произносите, я понимаю, что мы какие-то бессмысленные, достаточно фонетически, с точки зрения семантики вещи произносим, да, какие-то отдельные слова, не задумываясь об их значениях, мы на самом деле относимся к этому как к сочетанию звуков, просто работаем с формой. Но все равно давайте, когда вы что-то произносите, все равно какая-то должна быть подача в плюс. Вот знаете, так быстрее закрепляется звук, какая-то такая вот подача предложения, что-то отдать нужно все время. Вот давайте с такой интонацией, знаете, как Станиславский говорил. Все время что-то нужно целенаправленно реализовывать согласно поставленной цели, двигаться поступательно к осуществлению этой поставленной перед нами задачи, видя цель которой нужно реализовывать действия. А? Отдать, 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 отдать. А? Мюи, нюи, мюи, нюи, мюи, нюи, мюи, нюи, мюи, нюи. Для тех, кому сложно пока сосредоточиться на интонации, забудьте про различные формы внутренней подачи. Сначала просто поговорите долгую «ü». Мюи, нюи. Ну, конечно, ночь будет не ночь, да, а ночь по-французски, конечно, не нюи, а нюи. Да, но сначала надо хорошо проговорить «но», чтобы потом получилась ночь. А то, получается, некоторые говорят «ныч», «нуч», «нач», соответственно, и хотят, чтобы сразу получилось. Нет, сначала надо «о» проговорить. Во французском варианте это «ю». Ночь будет «нюи». Надо «ю» сначала научиться говорить. «Нюи». Что у нас с вами в упражнении сегодня? Мы много с вами разминаемся. Уже все сонанты проговорили, а нет, еще у нас два сонанта. У нас еще «л» и «р». Давайте скажем «л», «ю», «и», «р», «ю», «и». «Lui», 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 «lui». Да, не «lui», а «lui», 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 «lui». Он, да? «Lui», ударными местами. «Lui», «lui», «rui», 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 «rui». Lui, lui. Соответственно, упражнение 36 в учебнике, который мы с вами используем для развития фонетики по краткому системному курсу французского произношения, мы используем, сегодня будем делать упражнение 36, и здесь разные звуки. Здесь у нас есть и сочетание с «uv», и с «ui», и с «ua». Так что давайте потренируем все. До того, как приступить к этому упражнению, прочитать все слова, давайте хорошую разминку сделаем на 3 основных сочетания с этим звуком «ui». Соответственно, «u» плюс «и», мы сейчас это все сделали, теперь мы сейчас с вами сделаем «u» плюс «и». Акцент «и», условно. «Uv», да? «Uv». Давайте сначала изолированную форму проговорим. «Uv», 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 «uv». Слышите, какая-то волна, да, от губ? Вот эта ударная волна, это есть переход резкий такой, как будто бы хлыст в руках. Да? «Уви», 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 «уви» на губах. Добавляем согласную. П, Б. Получается П, Ю, И, Б, Ю, И. Пюви, бюви, пюви, бюви, пюви, бюви, пюви, бюви, пюви, бюви. Соответственно, ФВ. Фюви, вюви, фюви, вюви, фюви, вюви, фюви, вюви. ФВ хорошо. ТД. Tuer, duer, tuer, duer, tuer, duer, tuer, duer, tuer, duer, tuer, duer, tuer, duer. Хорошо. Только не говорите «две-тве». Должен быть звук, похожий на «в», но осуществляющийся с помощью резкого перехода губ. Губы должны быть как немножко присосочные, такие напряженные. «Уви», «уви», «уви». Для хорошего разрыва, да? Для хорошего резкого перехода в «и». ФВ. Фюэ, вюэ, фюэ, вюэ. ТД. Тюэ, дюэ, тюэ, дюэ. Есть. СЗ. Сюэ, зюэ, сюэ, зюэ, сюэ, зюэ. Да, улыбаемся. Звук не должен быть походить на «э». То есть это не сюэ, зюэ, да? Сюэ, зюэ. Видите, я в конце как будто бы «и» произношу. Это на самом деле акцент aigu, звук «э». Сюэ, зюэ, сюэ, зюэ. Хорошо. ШЖ. Шве, жве, шве, жве, шве, жве, шве, жве. КГ. Кве, гве, кве, гве, кве, гве, кве, гве, кве, гве, кве, гве, кве, гве. Хорошо. Сонанты.
M, N. Muet, nuet, muet, nuet, muet, nuet, muet, nuet, muet, nuet. L, R. Luet, ruet, luet, ruet, luet, ruet, люет, рвет. Есть. Теперь переходим к последнему сочетанию согласных со звуком «ü» и сочетанием с гласной «а». Гласной «а» переднего ряда. Пюа, бюа, пюа, бюа, п, б. Соответственно, п, ю, а. Пюа, бюа, пюа, бюа. п, б, да? Дальше. ф, в. Фюа, вюа, фюа, вюа, фюа, вюа. ф, в. Фюа, вюа. ТД. Туа, дуа, туа, дуа, туа, дуа. СЗ. Сюа, зюа, сюа, зюа, сюа, зюа. ШЖ. Щуа, жуа, щуа, жуа, щуа, жуа. КГ. Ква, гва, ква, гва, ква, гва, ква, гва. М, Н. Муа, нуа, муа, нуа, муа, нуа. Mua, mua. L, R. Lua, rua, lua, rua, lua, rua, lua, rua. Размялись, наслушались взрывов, наделали взрывы, проговорили все это. Молодцы. Теперь приступаем к нашему упражнению. Итак, упражнение. Начинаем. Увиль. Не забывайте про отрывистую согласную. На конце все время должны быть отрывистые согласные. Не увиль, а увиль. Для тех, кому тяжело искать сразу увиль, говорите «ю». Все слова этого упражнения просто проговорите сначала через «ю» плюс «и» медленно. «Ю», плавно вытекая из «ю», «и». Это должно получиться. Чем больше вы повторяете на ускоренном режиме правильное сочетание «ю» и «и», если вы полную «и» возьмете, и потом на скорости будете повторять эти слова, это быстренько перельется из «ю» полный в «и». «Юви», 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 «ювилла». Вот на восьмерка. «Ювита». Увита. Увита. Злополучная восьмерка. Часто, когда после нее идет какое-нибудь слово с согласным, она, естественно, перестает читать «т». Так, не знаю, там называется закрытыми дверями. По-французски с закрытыми дверями будет «а увикло». «А увикло». Не знаю, там «досена». «De 8 livres et demi avec des cheveux blancs». De 8 livres et demi avec des cheveux blonds. «Уви», да, иногда со следующим словом теряет согласную «т». А сама по себе в залиданном варианте, когда она просто 8, будет «увита», не «уита», не «уита», а «увита», «увита», «увит», «увит», «увита», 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 «увит». Люблю восьмерку. Восьмерка. Соответственно, священные числа в разных народах. «Мюэ», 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 «пюи», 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 «пюи». Но мы проговорили с вами сейчас все сочетания с «ю», «ю» плюс «и», «ю» плюс «а», «ю» плюс «и». Здесь у нас слово «мюэ» предыдущее было, да, не мой, «мюэ». Немножко челюсть вниз у нас на «э», так как «т» читается как «э». «Мюэ». «Пюи», «пюи», «пюи». «Ремюэ», «ремюэ», «ремюэ». Для тех, кто забывает приставка «ре», повторение действия, да, перемещать, шевелить, двигать. Remuer, remuer le popotin en faisant coin coin. Remuer du popotin en faisant coin. Remuer, pluie, дождь, pluie, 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 pluie. Вы умеете говорить дождь? Как будут шербургские зонтики? Parapluie de Cherbourg. Parapluie. Saluer, saluer. Сальви, льви, льви, сальви. Приветствовать. Будьте внимательны. Это не я приветствую, будет je salue, да, не je salue. Еще раз, салю копчу. Для тех, кто повторяет «ü» со звуком «у», будьте внимательны. Это сначала проработайте и сделайте звук «ü» по ряду видеоуроков, которые у вас есть на этом канале, и вернитесь к этому уроку, чтобы сделать из него половинку. Чтобы сделать из чего-то половинку, необходимо сначала поработать с целым. Saluer, saluer, lui. Lui, lui, lui. Équelle. Здесь у нас звук, а здесь у нас «ui» переходит в «э». Соответственно, «э» у нас, естественно, типа акцент грав, потому что перед двойной согласной. Équelle, équelle, équelle. Fuyard. Классное слово. Fuyard, беглец. Здесь Y, как вы помните, Y разделяется на два «и».
И первая «и» уходит у нас к этой «ü», получается «фюи», а вторая «и» соединяется с остальными буквами этого слова «АРД», и получается сочетание «и», «АРД». А что такое «и», «АРД»? Это значит, что после «и» идет гласная, а если после «и» идет гласная, есть правило, когда «и» плюс гласная дает звук «й». Получается «фюяр», «фюяр», то есть первая «фюи», а еще и «й», которая «и» звучит как «й». Получается «яр», конечная часть слова «яр», передняя часть слова «ui», получается «фюяр», «фюяр», «фюяр». Cuisson, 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 cuisson. Будьте внимательны, не cuisson, а cuisson. Cuit. Проработаем еще разочек это. Buis, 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 buis. Buisson, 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 buisson. Надеюсь, вы проговариваете все время вместе со мной, делаете это задание и ощущаете, что губы напрягаются и резко размыкаются в сторону. Уголки губ в разные стороны. Buisson, fuir. И здесь luire, светить. Нет, здесь бежать, fuir. Fuir. Светить будет на конце. Fuir, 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 fuir. Fuite, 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 fuite. Cuire, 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 cuire. Cuivre, cuivre. По поводу сложностей с VR. Если у вас заметны сложности с произнесением двух французских согласных, произносите их одну за другой по очереди. Например, cuivre, делая так, чтобы у вас каждая из согласных звучала по отдельности. Пока не натренируетесь и пока для вас не будет простым сказать их вместе. Сначала сделайте это по отдельности, чтобы не было cuivre. Популярная вещь, кто-то говорит «медь» по-французски, «cuivre». И на блошином рынке французы сидеют, когда слышат «donnez-moi quelque chose de cuivre». Cuivre, француз не понимает, что это такое вообще. Наш классический сыктывкар через эту «ы», которую мы вставляем по-любому в русский главный гласный, в последние французские две согласные, надо, естественно, убирать. Как мы будем убирать? Ну, как вариант, можно «э» в конце поставить и сказать «cuivre». Cuivre, такую южно-французскую на юге Франции любят добавлять, можете добавить cuivre. Вот, но один из вариантов на самом деле это не южно-французничать, а просто сделать две отдельные согласные. Cuivre, буквально. Научитесь делать R, V вы нормально произносите, я надеюсь. Если нет, тогда закусывайте аккуратно верхними зубами нижнюю губу и говорим в. Согласен. Очень неудобно делать ударение на согласных. Очень не по-русски. Мы вообще не понимаем толком, что это такое ударение на согласных. Что это за манерность произнесения. Ну, вот такие французы, так они говорят. Учимся, встраиваемся, проникаемся в особенности артикуляции и делаем. Cuivre, cuivre, cuivre. 100 раз проделаете, как люблю говорить своим ученикам. Берите фломастер, берите ручку в тетрадь, не знаю, и начинаете делать галочки. Cuivre, галка, cuivre, палка, cuivre. Ставьте 100 раз и научитесь, это очень просто. Рот – пластичнейшая вещь, язык – пластичнейший орган, он гораздо быстрее прокачивается, чем в спортзале. Cuivre. Бицепс гораздо труднее накачать, чем правильно поставить слово cuivre. Просто скажите, понимаете, что cuivre сразу сходу сложно. Cuivre, вот это легкости, но на пути осилит идущий в начале В плюс R по отдельности. Cuivre, вот иметь. Cuivre. Можете и потянуть. Puissance. Не забывайте про носовые звуки. Все, где вы нуждаетесь в корректном носовом, обозначаю, понимая возможные ошибки дополнительной назализацией. Puissance. Puissance. Luisant. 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 Évaluer. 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 Immuable. Immuable. Будьте внимательны, здесь нет носового звука в приставке. 2 М, 2 Н исключают чтение носовых, поэтому М. Immuable. Immuable. Здесь на самом деле двойная согласная. Immuable, мы ее не произносим отрывистыми двумя согласными, это как одна, получается. Immuable, immuable. Мы немножко чуть-чуть задерживаемся губами на этой М, получается immuable. То есть не immuable, а immuable, но не immuable, да? Immuable. Attribuer, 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 buer. Надеюсь, ваши уши уже потихонечку, если не артикуляционный аппарат, то уши уже свыкли с этим звуком. Очень много раз я его сегодня повторил. Huissier, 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 huissier. Huilerie, huilerie, huilerie,
Ученики не любят это слово, масленичный завод. Давайте скажем «ui», «l», «ri». На самом деле, вот это «э», которое находится в корне этого слова, не читается. Есть правило, соответственно, выпадения. Она у нас получается «uri». Мы ее, гипотетически, конечно, мы ее можем прочитать. Нет, не можем. Потому что она здесь между двух согласных. Правило выпадения. Да, у нас есть такое правило. Если находится, соответственно, между двух согласных, окруженных тоже гласными, то она выпадает. Получается не «uilerie», а «uilerie». Как ни крути, но получать мы здесь не должны. «Uilerie», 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 «uilerie». Обожаю звук но здесь она выпадает. Читать ее нельзя. «Uilerie». Последнее. Aiguille. Иголка. Aiguille. Гуille. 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 Aiguille. Aiguille. Естественно, гю, гю, гю. И потом и идет. И два читается как и. Aiguille. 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 Поработали. Достаточно. Дорогие друзья, проделайте серьезную работу с французской фонемой «уи», и ваш язык от этого улучшится. Помните, каждый звук, над которым вы работаете в системе освоения французского произношения, улучшает, гармонизирует всю систему вашего звучания. Один, любой звук. Популярная ошибка – игнорировать какой-либо звук. Кто-то говорит, например, на юге Франции где-то говорят «р». Но мало того, что они на самом деле не русскую «р» говорят. Но так на самом деле проблема в том, что если мы будем игнорировать звучание одного звука, то он будет дезорганизовывать, дезагрегировать, раскладывать наставные элементы и не позволять усваиваться системно всему французскому звучанию. Вы поймите, французский язык, как французская система звучания, это единое целое. И внутри системы все должно быть гармонично. И чем гармоничнее каждый звук, над которым вы работаете, тем корректнее, ладнее и естественнее, правильнее звучит сам язык внутри своей звуковой системы. Это очень важно понимать. Мало того, что, естественно, если мы говорим про этот замечательный аргумент, связанный с тем, что можно игнорировать произношение, который связан с тем, что французы говорят в разных регионах по-разному, мне очень нравится, смешно это. На самом деле, если мы будем брать один звук французский из какого-либо региона, где говорят они по-разному, на самом деле ни один из них не соответствует русскому. Там тот же, допустим, «р», этот среднеязычный, он французский, совершенно не русский вариант. Если мы будем так говорить, то нам надо поставить его сначала. А если мы будем говорить, соответственно, французский «н», например, где в некоторых регионах на юге Франции говорят «н», носовую, вот как-то типа «domaine matin», на Марселе, «domaine matin», когда звук, опять же, это не «domaine matin», это не русский «НН», это французский специальный носовой, только южно-французский. Мы можем его поставить. Ставьте, пожалуйста. Если вы живете в этом регионе Франции, это автоматически усваивается в процессе освоения достаточно несложно. Но так осваивайте французский вариант, не русский. А если мы пособираем с каждого региона, из одного региона, типа, там же русский примерно к русскому, из второго региона, там же примерно русский, то в итоге получится на самом деле сборная солянка из русских звуков, которые ни разу не отражают французского звучания. Так и получается, что нас не понимают, потому что на самом деле нам когда-то лень. И надеясь на русский авось, в итоге мы, получается, забиваем на весь язык, думая, что забиваем на один звук. Помните, в одном звуке усваивается вся вечность французского звучания в целом. Учите французский, учите настоящий французский, осваивайте так, чтобы получать от этого удовольствие в звучании. До встречи!